Своё. Повторяю. Имя. По ночам. Во тьме молчаливой. Когда собираются звезды к лунному водопою, и смутные листья дремлют, свесившись над тропою. Ромео, как мне жаль, что ты Ромео. Отринь отца да имя и измени. Если ты Ромео. Я... Нога надменно беспощаден, пугающе блестящ ее нога. В ее устах равно проклятие нет. И да, благословляюще, как складе. И если в лирике она слаба, лишь издевательство ее судьба в умении видеть радость нет ей равны. Лишь это имя мне желает зла. Ромео под любым названием был бы тем верхом совершенств, какой он есть. Зовись иначе как-нибудь, Ромео, и всю меня. И тогда взамен. О, по рукам. Теперь я твой избранник. Я новое крещение приму, чтоб только называться по-другому. Кто это проникает в темноте в мои мечты заветные? Не смею называть себя по имени. Оно благодаря тебе мне ненавистно. Кто показал тебе сюда дорогу? Ее нашла любовь. Я не моряк. Но если ты была на краю света, немедленно мига, я бы не страшась, пустился в море за таким товаром. Ой, скорбай, Тина. Я, знаешь, со стыдом сгорела, что ты узнал так много обо мне. Ты любишь меня. Я знаю, верю, что скажешь, да, но ты не торопись. Не клянись мною, в месяц раз меняющийся это путь к измене. Так чем мне клясться? Не клянись ничья. Не клянись собой. Как высшим благом, которого достаточно для клятв. Клянись мне. Когда бы это сердце... Когда верю. Не вил, мне страшно, что мы скоро сговорились, все слишком в торопях и сгоряча. Завтра знать, когда и где венчать, я все равно слышу твои молодые.